Всем привет! С вами снова канал Ната Монстр, и сегодня я вам покажу, какие конфеты выпустил Монстр Хай. Естественно, вы знаете то, да, что они выпустили яички, вот такие да. Там попадаются и кольца, и фигурки монстров Кай. Мне даже попался животное. Но правда, оно очень далеко в Санкт-Петербурге у бабушки. Так, я вообще не знала то, что вот такие конфеты. Выпустил монстр Хай. Давайте же попробуем, что там внутри вообще. Потому что я лично ни одну из них не разворачиваю. Тут съела маму, и я не стал выразить фантик и решил вот показать. Красиво очень там оформили. То есть нам надписи конфет. Так, вау, она такая шарик, смотрите. Прям кажется, как будто, ну, это, знаете, ожерелье. Нужно будет сделать!

Я, уже ненавижу, так. Ты я ее Как я поняла... Ты думаешь, что ты у вас такой я надеюсь, вот этот шоколад, он очень сладкий, вкусненький, такая а прям корочка. Чего Она а внутри, а внутри, как бы сказать, такой вот, с молоком его едят, Несквик, вот, м да, такие вот кружочки. Невероятно вкусные конфеты. тысяч? <соспит> <Сколько? соспит> Вы что, офигели, что ли? Это же детский магазин, откуда у детей такие деньги? Невероятный вкус. Так. Сейчас обрежу пальцы и скажу. займи денег, а? Нет у меня денег. Откуда у матери одиночки деньги? Кому можно вырастить зарплату аспиранта? Только попрошайку привокзальную. Потом пить начнет, воровать, загребет в колонию, выйдет спросит. Кажется, мама. И что мне его ответить? Ням-ням, очень вкусно. Так, ну что хочу сказать. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки за конфеты. Если вы поставите лайк, like, эта конфета прилетит к вам!